Итак, приветствую вас, и у меня сегодня видео многострадальная моя болгарка. Это Днепромаш МШУ 125-1200, ну то бишь вот этот круг 1200 Вт. Честно, я не знаю, сколько раз я уже ремонтировал, у меня на тот случай, когда она ломается, лежит фирменный Bosch, который меня в принципе не подводит. А с этой бывает, вот работаешь, раз что-то наебнулось и ремонтируешь потом ее какое-то время. И чтобы вот не стояла, покупал себе еще одну. Вот у меня сейчас, в принципе, один из таких случаев. А именно, вращаю вал, он вот клинит. Видите, он в одном месте заклинил. Если открутить гайки, чтобы запустить, ну вот, видите, он раз и заклинил. Оператор говорит, что, ну, лично он оператор я пилял, и говорит, завоняло горелым. Появился какой-то звук. Давайте включим. Есть, да, какой-то странный звук, Ага. мне он не очень нравится. Да. Ой. Ладно, гайки накинем на место, чтобы мы их не потеряли. Пока что. А сейчас давайте начнем ее разбирать. То бишь, проблема есть, и проблему нужно устранить. Первым делом откручиваем угольные щетки. Так, одна есть, ее по-хорошему уже заменить пора. Вторая есть, вторая еще может походить, но вообще щетки меняются парой. Щетки здесь, кстати, стоят самодельные, то бишь вытачивались, я уже не помню из чего, или еще так со стартера, или типа того что-то. Но это не заводские. Заводские долго, быстро стираются, поэтому были сделаны самодельные. Сняли щетки, теперь откручиваем редуктор от электрики. Все делаем максимально в реальном времени, чтобы вас нигде не лопушить. Так, достаем. Ух ты. Рассыпался подшипник. Да, И вот это причина заклинивания. да. А вонь? Ну, скорее всего, тер статор об ротор. Так вот откуда этот звук 7 демонов Эмили Роуз. Просто суть в чем, это подшипник СКФ, один из самых лучших, тот, который, помнишь, был. А, который я у мужичка покупал, он сказал, что самый лучший. Да, это он. Так, подшипник задний. Слышно, что сухой. Его надо поменять. Здесь видно, как ротор тер об статор. Вот они следы непосредственно. Это и есть причина того, этого звука. Она еще не сгорела, но вот есть места, где она уже хорошо поработала, потерла и вот видите, начала подгорать. Но ее еще не пробило. То бишь, по сути, сейчас поменять подшипник один и второй. Вот это тоже, видите, слышно звук, я думаю, слышно, да? Тоже надо заменить. Так, здесь вот это все надо вычистить. Ну, то бишь, снимаем дефлектор. Его будем мыть.
Вот здесь видно, как натерт статор. Ну, в принципе, статор тоже целый, статор не пробило. О, фигня, голимый подшипник быстро сдох. Хороший подшипник быстро сдох. Ну, голимый вообще быстро сдох. Вообще быстро, да? Да, этот еще какое-то время послужил. Ладно, что мы теперь делаем? У нас есть подшипник. На подшипнике он вышел из строя, потому что у нас рассыпался сепаратор. Здесь прям отчетливо видно, что сепаратор расслоился. Поэтому у нас такое произошло. Теперь что? Теперь разбираем редуктор. Люблю это дело. Откручиваем 3 винта, которые держат наш корпус. Ну, точнее 4 винта. Я уже немножко оговариваюсь. Полагаю, шестерни редуктора еще целые. Пока что. Снимаем наш кожух. Так, теперь откручиваем 4 винта вот здесь. Так, и раскрываем наш редуктор. Здесь подшипник целый, не гудит, с ним все хорошо. Отлично, отлаживаем. Так, вот наша шестерня, ее надо достать. Теперь нужно найти здесь же шпорочку. Она тоже где-то тут. Сейчас найду и будем дальше уже выколупывать. Берем также, выкручиваем вот эти 2 болта, которые держат обойму наружнего подшипника. Раз. Два. Так, снимаю наружную обойму, сразу вижу повреждения. Повреждения сказываются в поломке вот этой крышечки. Крышечку нужно будет изготовить по новой. Так, теперь у нас появляется здесь шпонка. Она у нас где-то валялась. Достаем обойму. Так, достаем всякие возможные шарики, которые могли у нас куда-либо вывалиться. Вот, например, в этом месте, где у нас находится воздухозаборник, ну, воздухоотвод получается, как бы, да, у нас туда закатился сейчас шарик. Если мы его пренебрежем им, и его там и оставим, то есть вероятность того, что этот пиздюк
рано или поздно нам зарядит двигатель. Вот он. Есть. Ну, после такого по-хорошему смазку нужно удалить, чем, пожалуй, мы и займемся. Вот. Ну а так, вот этой затойки будет не проблема. Пластину тут, ну, или какой-нибудь документовой стали. Редуктор остался целый, мы его просто помоем. И потом в дальнейшем займемся новой смазкой. Ну а сейчас, чтобы все это начинать как-то собирать, нам нужно, во-первых, два подшипника. И все, и желательно. Ну, и еще желательно, конечно, щетки, пока у нас не дотерла до вот этих мест, где у нас поводки ставятся, и пока не начала жрать сильно якорь. Болгарка очень старая, об этом говорит вот эти вот натертости на самом якоре. Но прилегание щеток к якорю здесь неплохое, поэтому она, в принципе, служит. Здесь снимаем резинку, резинка у нас отличная. Видно, что вывалился сальник с подшипника. При поворачивании подшипника он издает характерные такие, знаете, как бы так сказать, ну, закусывания. И его вот бы провернуло бы и сажало бы резинку. Так, ну а сейчас берем его аккуратненько и спрессовываем. Как я предлагаю достать отсюда подшипник? Берем керн, у нас здесь есть место, куда якорь точили. Вот такие у меня есть такие бортики. Один держит и тянет. Я ставлю сюда керн, бью, и у нас удачно спрессуется подшипник. Подшипник снят. Вот он. Также замечаю здесь на роторе то, что у нас набился, ну, за это время, пока мы работали, такой как бы пылью. Вот. Убираем все. В ноябре месяце я его покупал. Вот, оператор вспомнил, как покупал подшипник. То бишь, подшипник у нас отслужил ориентировочно 8 месяцев. Ну что, теперь едем на базар. Кстати, щетки, в принципе, можем опять-таки взять и выточить. Ну, не желательно, конечно, но можем. А можем качественные поискать. А можем, в принципе, просто одну щетку выточить, эту старую поставить, она еще послужит, а одну поменять, тоже как вариант. Такой рабочий именно. Ну что, главное подшипники, остальное мы уже решим. Друзья, в общем, купили мы запчасти. Вот то, что мы вымыли с болгарки, с редуктора, ну и так вообще. Вот, гермицо. Мыли обычным бензином и компрессором. Сначала попробовали краплинером, он лежит, баллон, там было его чуть-чуть, где-то четверть. В общем, то давление, которое создает баллон, недостаточно для того, чтобы отмыть редуктор. Да, оно более едкое, но давление маленькое. Так, купили подшипники. Раз подшипник маленький на хвостовик, полуоткрытый подшипник советского производства, пластина, правда она на 3, видите, нужно будет одно сейчас либо точить, либо просверлить, что-нибудь такое сделать. И есть у меня подшипник на хвостовик советский еще, СССР,
с какого-то то ли пылесоса, то ли чего-то такого, не помню. Вот я хочу поставить сейчас не вот этот новый, а вот этот старый советский. Мне кажется, он надежнее будет. Хочу такое предчувствие. Так. Ну что, друзья, приступим к нашему, да понемножку. Берем сначала редуктор. Вот он. Видите, чистенький, красивенький, все хорошо. Возьмем этот подшипник. Одна закрытая сторона, одна открытая. Открытой стороной ставим его в редуктор. Вот так он встал, уперся. Предлагаю, чтобы он здесь плотнее сидел, ну и чтобы не проворачивало его, вот это вот место обработать фиксатором резьбы. Он так плотнее садит, и в принципе он так будет лучше работать. Берем место, обезжириваем, вычищаем. Берем фиксатор красный и промазываем вот так вот. Не сильно много, не сильно мало. Среднее, скажем так. Берем подшипник, его вытираем и засовываем сюда. Оп, вот так. Все, он вошел. Теперь нужно оставить его прихватиться. Но это нам ничего не мешает взять и сделать сюда эту пластину. Вот на пластину, да? Нужно сделать ее прижим, то бишь ориентировочно. Допустим, вот в этом месте. Вот видите, где у нас маленькая прорезь. Нужно сделать допил, вот такой вот, чтобы у нас она прижимала. Ну, напил сейчас мы попробуем сделать, наверное, наждаком или чем-то типа того. Сделал такой пропил. Вот. Сделал небольшие такие фасочки, чтобы туда адекватно ходил болт. Ну, то бишь, как и вот в эти, так и в эту. Теперь вот она наш подшипничек. Берем и оживляем. С одной стороны здесь и здесь. В итоге получается вот так вот. Вот видите. В принципе, отлично. Единственное, что мне не нравится, что здесь нету сальника на этом подшипнике. И если так смотреть, здесь будет свет, то у нас виднеется как бы редуктор. Вот. Ну а так все, в принципе, неплохо. Ладно. Теперь вот этот подшипник. Его берем тупо вот наш вал. И аккуратненько берем кияночку маленькую, ставим на наковальню и набиваем. Все, подшипник стоит. Принципиально это делать именно кияночкой. Ни в коем случае не молотком. Каким-нибудь там большим и злым. Вот. Этот подшипник мы оставим себе в закрома. Дальше теперь нужно нам поженить редуктор с ротором. Но перед этим нужно приготовить шестерню. Ну что, редуктор мы поженили с якорем. Вот, пожалуйста, шестерню надели. Когда будем вставлять якорь в редуктор, нужно сперва немножко подеть, вводить на якорь шпонку, затем шестерню продеть, совместить со шпонкой и затем легкими постукиваниями допрессовать якорь.
Теперь нужно определиться со смазкой, которую мы сейчас набьем. Честно, учитывая, что здесь стоит открытый подшипник, не вижу смысла сюда пихать что-то жиже, чем ну, тот же, например, литол. Сейчас я поищу у себя какие-нибудь смазки наподобие литола, возможно, графитку, и набьем чем-нибудь его таким густым. Набивать будем такой смазкой, это смазка для шлюзов, для внутренних, на Mercedes Vito. Она весьма густая, не с оригинальных, но с таких каких-то, я уже не помню, с Telex, если не ошибаюсь, у них она идет. Вот такая вот. Какашечка. Много бить не вижу никакого смысла. Ну тоже так вот разумно раз взяли, покрутили. Сейчас она, я думаю, свое возьмет. Наш просто на подшипник смазался правильно же. У нас подшипник там сухой, можно сказать. И так вот берем, подбиваем малеха смазки. Сильно много не надо, сразу говорю, всем любителям набивать ее дофига и больше, это плохая затея. Почему плохая? Потому что начинает давить через подшипник, подшипник начинает греться редуктор, и нормально ни хрена не работает. Почему не делаю сюда какую-то жидкую, бодяженную или типа того? Да, в некотором плане она лучше. Но, как показал мой опыт, можно лить, ну, добавлять и обычную такую. Обычно выходит из строя электрика, чем редуктор ложится весьма и весьма нечасто. Дохнут подшипники, но, блин, не шестень. Вот этим шестенем уже ориентировочно лет 15, даже, наверное, больше лет 17 уже. Вот у нас набитый редуктор, да. Можно чуть-чуть добавить, вот реально чуть-чуть, вообще понты так. Вот именно в этот угол. Все, вот этого точно хватит. За глаза, поверьте мне. Укладываем на какашечку. Берем вторую часть редуктора и закрываем наш редуктор. Вот она, вторая часть. Когда закрывать будем, нужно попасть на зубцы. То бишь проворачиваем шестерню, пошло зацепление и осаживаем ее. Теперь берем болты, 4 болта на редуктор и закручиваем. Друзья, редуктор закручен, проверяем, вращается, все хорошо. Здесь у нас немножко подустаревшая смазка, мы ее слегка обновляем. Напомню, это советский редуктор. Возьмем ту же самую шлюзовую, не будем заморачиваться. Немножко вот так вот надавим, ну, может чуть больше, вот так какашечка, чтобы была. И сюда его слегонца вот так вот поднапихаем. Затем оденем резиночку. Вот так вот побольше, пожирнее. И слегка, чтобы у нас лучше резинка села. Вот. И чтобы меньше попускала туда пыль, смажем саму резинку. Затем этот узел можно брать, ставить в корпус электрики после того, как вы
в этот самый корпус возьмете, поставите дефлектор, воздухозапорник, ну, кто как его называет. Вот так вот слегка протираем всю эту кашечку. Вставляем сюда дефлектор, у нас здесь есть прорезь, здесь есть прорезь. Их совмещаем. И также есть две прорези на стартере, их также совмещаем. Вот так он должен стать. Ну, теперь берем наш редуктор. У нас здесь также есть прорезь, и здесь есть прорезь. Их тоже совмещаем. Вот. Оно вошло. Теперь берем 4 шурупа. Вот эти 4 шурупа. И вкручиваем, стягивая редуктор с корпусом электрики. После того, как состыковали корпус редуктора с корпусом электрики, берем, вращаем пару оборотов за вал. Если все хорошо вращается, то можно собирать дальше. Дальше можно приступить к установке щеток. Как помним, у нас здесь одна потертая, дошла почти до этого самого, господи, до поводка, а другая, вот она еще послужит. Эти щетки делались из весьма прочных щеток, которые стояли на высококиловаттных двигателях, 9 киловатт, 10 киловатт и так далее. Они плотные, они не крышатся. Мне чем-то напоминают родные щетки. Они, да, они жрут помалеху коллектор, но они ходят. Потому что покупая щетки, которые сейчас продаются в магазинах, мне хватает на 2 недели и все, они стертые. А этим уже где-то год. Вот так вот. Так, одну вставляем. Используя при этом, даже не пригодилось, пинцетик хотел использовать. Так, пружинка. Пружинку слегка можно так вот подтянуть. Ну, тоже слегка, все в разумных пределах. Вставляем вовнутрь. Берем крышечку, берем плоскую отвертку. И закручиваем щетку. Так. Ну, я думаю, нормально. Теперь необходимо нам изготовить вторую. Вот вторая щетка. Сейчас я сюда принесу машину, принесу щетку-заготовку, то есть что будем делать, и будем, пожалуй, точить. Вот наша старая щетка. Я нашел на замену ей вот такую щетку. Это щетка со стартера Toyota. Двигатель 4 AFE, 4 AGE и тому подобное, редукторные. Ну, Toyota у меня больше нету. А по размеру щетка, ну, скажем так, схожа. Вот. Первое, что предлагаю, это отрезать вот этот поводок, чтобы он не мешал. Приступим. Поводок отрезан. Как можно видеть, щетка медно-графитовая. Это хорошо, это говорит о том, что у нее будет хороший контакт. Так, толщина, ну, толщина почти такая. Нужно слегонца ее подогнать, чтобы у нас она благополучно опускалась в шахту. Пока что она великовата, по идее, для этой шахты. Ну да, пока что великовато. Ну, сейчас возьмем плоскогубцы и аккуратненько на наждачки ее подгоним. Вот что у нас получилось. Она не мягкая, не грубая, нормальная щетка. Давайте проверим, как она садится в шахту. В шахту садится отлично. Теперь длина не великовата ли?
думаю, нормально. Закручиваем. Проверяем еще раз, что все вращается. Вращается. Сейчас полностью остановится наждак. И я сделаю первый пуск данной болгарочки. Вот у нас, в принципе, наждак остановился. Включаем розеточку. И первый пуск. Так, ключевой момент смотрим. Смазку не давит. Редуктор не горячий, даже не теплый. Это хорошо. Смазка заняла все свое место. Если было бы много смазки, сейчас бы начала давить бы отсюда, от подшипника. Ну, вот здесь вот. Либо на стыке редуктора вот в этих местах бы начала сейчас давить бы. Но этого нету. А это в том, что мы можем собирать наш кожух. Еще раз пуск. Ну что, друзья, отлично работает. Собираем дальше. Поставили пластину, поставили кожух, поставили 4 винта. Ставим примерно так, как у вас будет использоваться диск. И как вам нужно, чтобы был повернут корпус. Ну, кожух. В моем случае это будет примерно вот так вот. У меня получается и закрытый палец, он в безопасности. И у меня есть рабочая зона. Теперь стягиваем. Как затянули болты, ставим одну полную шайбу. В моем случае это будет алмазный диск. Чтобы проверить правильность направления, смотрим. У нас здесь есть стрелочка, и он ставится так. Ставим вторую опорную шайбу. Блокируем шпиндель и затягиваем диск. Теперь делаем пуск с диском. С диском болгарка получает уже небольшую нагрузку. Ну что ж, работает отлично. Я думаю, какое-то время нам она еще послужит. Ну, друзья, на этом у меня все. Спасибо за просмотр. Я надеюсь, видео для вас было полезно, возможно, интересно, либо что-то еще. Если да, то ставим пальцы вверх, если нет, то ставим пальцы вниз. Спасибо за просмотр. До новых встреч, до новых ремонтов. Всем пока!